Національний медичний університет імені Богомольця за останній рік переживає те саме, що й ціла країна. Революція, зміна влади, боротьба з корупцією, а також повернення до старих добрих традицій. Сьогодні в кабінеті у ректора ми з вами дізнаємося більше. Ну що ж, йдемо. Добрий день! Добрий день. Ви така маленька тендітна жінка в такому великому ректорському кабінеті. Да. Тисну вашу руку. Да. Я знаю, що ви вже рік. Да. майже рік ректор університету. Відучилися, можна сказати, перший курс на цій посаді. Як вам? Дуже трудно. Год плыть проти течения. Ну, собственно говоря, мне не привыкать. Я достаточно давно плыву против течения, но сейчас особенно сильное течение. Я пам'ятаю, як тоді відбувалися вибори, які тоді публікації були саме на тему ректора університету медичного. А чому проти течії? Одне із течені це то, що у нас закінчується досудове розслідування злоупотреблення в медуніверситеті угу. і перше уголовне діло. о законности-незаконности получения трех половиной миллионов гривен экс-ректором, академиком Москаленко, действующим вице-президентом Академии медицинских наук Украины, mm -hmm. пошло в суд. В досудебном расследовании прокуратуре города Киева находится еще 14,5 миллионов хищений в э, нашем университете э, на строительстве общежития, Номер восемь, которая уже, так сказать, знают все в нашем университете. Очень хочется, чтобы кроме разговоров в прессе это дошло до суда и, и, да, и до наказания. Общество ждет истории успеха, а не просто разговоров. Я в этом вижу, ну если, если хотите определенную свою миссию. Я э, в, это, в этот кабинет зашла, ну не так давно. Тут было наполнено вещами Москаленко. Я не хотела это это трогать. Меня совершенно устраивал приспособленный кабинет, нормальный внизу. Но когда Москаленко выиграл Печерский суд, я поняла, что если я сюда не найду, это будет сигнал обществу, что я чувствую себя неуверенно. И я зашла. Что вас наибольше разозило, когда с кабинету? Вышел Маскаленко, и зашли вы. Глубину катастрофы уцените. Я испытываю чувство определенного долга и необходимости сделать серьезный вклад, потому что Москаленко из этих кабинетов, по сути дела, изгнали студенты в нашу революцию, которая произошла 23 февраля и студенческая толпа, две тысячи человек, студенты, наши бывшие студенты-выпускники прошли ходой от наших корпусов до проспекта Победы до Минздрава и вынудили Богачева, потому что Богатырева тогда не было подписать совершенно необычный, наверное, тоже впервые в истории Минздрава приказ об его отстранении и, и назначении комиссии. для у вас это такая да, И комиссии, которые вошли представители, представители университета и в том числе двух студентов, вот с которыми мы вместе Вместе бок о бок прошли этот путь. Передо мной встал вопрос именно в Министерстве. Нужна была фигура исполняющего обязанности, который бы имел бы, с одной стороны, доверие студенческой громады, с другой стороны, тот, который был, имел все-таки административный опыт, чтобы министерство могло дать, Свое добро. дать добро на исполняющую обязанности. И когда я принимала для себя это решение тогда, тогда под министерство, я прекрасно понимала, что если Москаленко вернется, я лишаюсь работы. Я вообще лишаюсь работы в возрасте 58 лет, вообще тоже такая вот деталька. Но я готова была взять эти риски, Потому что я четко понимала, студенты сделали первый шаг, но они не могут довести дело до конца. И когда я принимала для себя это, это, это решение, я не планировала, что я тут для меня ну значит, ну, ну, не... так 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 сталося в Жерик. Можно ну, ваш так, рабочий стиль да. посмотреть? Пожалуйста. Самое интересное, это записочок. Ну, ну да, секреты какие? Че ваш план на день? Конечно, план встреч, потому что я их забываю, секретов нет никаких. Я люблю писать А, а вот это вот пятиминутка? Пятиминутка это в Александровской больнице. Скажут, у лекарей должен на разбирливый почерк. Вот у вас все можно прочитать. Mm. Я думаю, что это миф и штамп, если <laughs> если честно, я. бачила до которые писали мне лекари, там действительно было на Хотя я очень много пишу рукой. Я в жизни очень много написала именно именно рукой, и мне yeah. легче мыслить. Вашку вам э, было заложить кабинет лекаря и перейти в кабинет чиновника. А вот внутреннего? у меня абсолютно на равных мой кабинет в клинике. Ага. И это, ну, он имеет занимает очень большое место в моей жизни. И он для меня очень очень важен. Я успеваю меньше, чем я успевала раньше, но но это для меня, ну, реально большое счастье разбираться в тяжелых непонятных больных и, и, и все-таки продолжать делать немного интересную науку, которая начала у меня получаться последние, последние лет, наверное, 5 и 7 всего лишь. вы а, всегда знали, что вы будете самолекарем? лекарем? Ну, народиться в такой родине, мабуть, не было другого шляху. Я таким была достаточно скромным, тихим и интровертичным ребенком, так сказать, очень критично относившимся к себе, потому что отец всегда ставил очень высокую планку и, и критиковал нещадно, и я жила в состоянии неудовлетворенности с собой. И в школе не было у меня компании. И когда он рассказал о вот таких подростках, физиках, которые, скажем, заканчивали школу экстернами, там 14 лет поступали в университет Шевченко на какую нибудь физико-математический факультет, я четко осознавая, что мне не хватает мозгов вообще на такую науку, но тем не менее школу... Ну, класс, я поставлю? школу ну, вот не ходить в эту школу, посидеть дома и за год пройти три класса, это в моих силах. Вот. И я это реально сделала. Мне хотелось заниматься наукой. А в области биологии, может быть, молекулярной биологии. И отец говорил, что здесь два пути. Это или биофак университета Шевченко, или мединститут. Но все-таки мединститут, наверное, лучше, потому что заниматься инфузорией и туфелькой не так интересно, а наука примитивна к человеку, к тем, к тем, как функционирует организм человека. И вот с этим я пошла. 15 лет я стала студенткой, не имея паспорта еще. я думаю, что это не ваш, ваш бать вас подштовхнул даже плавно до этой профессии. А вот эти циферки, циферки, это что Грошима пов'язано? Ні, це НБ студенти Це пропуски. Це шостий курс Перед державними екзаменами, долги, сколько днів практичних занятів, долги по історії болізні? І це я з'ясовувала з деканом перед допуском до, до державних до державних. Як ви взагалі ставитеся до сучасного студентства? Якісніше воно? Чи все-таки в ваш час студенти були більш? Налаштование на профессию, назепцованный коррупцией. В те времена я была в позиции студента, а сейчас я по ту сторону, если а хотите Нет, Я преподаватель, подождите, mm -hmm. я не ректор, я преподаватель. И это можно сказать по ту, по ту сторону барьера, mm -hmm. который, к сожалению, э, превратился, часто превращается в прилавок. Студенты у нас чрезвычайно разные. До вот того, что случилось год назад в нашем университете, когда меня судьба свела с замечательными студентами по патриотизму, по интеллектуальному уровню и по храбрости, я на кафедре в основном имела дело с двоечниками. В основном я на экзаменах принимала двоечников, потому что было достаточно ну, трудно доказать студенту, что он не знает и что он не жалуется. Мы с пятого курса отчисляли студентов, ну и плюс ко всему ну, 50% студентов не хотят учиться. И вообще непонятно, почему они здесь а, находятся. Как... И тыкают деньги для того, чтобы закрыть предмет. Вот эта вот коррупция, uh -huh. она же не только со стороны преподавателей, вымогают. больше 50% удельный вес. Это, он, это вот он за тобой бегает, и пытается договориться. Вот у вас кафедра без коррупции, да, а я заработал университет без коррупции и медицину без коррупции загалом Это очень связано с экономическими условиями. И прежде всего это касается медицины, потому что не может врач кормить, жить и кормить семью за 1700 гривен. Относительно университета это другая история. Имея опыт кафедры без коррупции, тут можно добиться многого. И это реально. Искоренить явление, когда группа сбрасывается там по 50-100-200 гривен. Вот. И вырешивая проблему. И, и вырешивая проблему. И чтобы больше преподавателей боялись брать эти деньги. Вот это моя задача. Я не самоуверенный человек. Вы У, нас есть зацать, У трех человек заканчивался э, контракт. Вот. И он и продолжила просто. Да. Более того, э, известны фамилии берущих, но э, их нельзя назвать вслух, потому что есть презумпция невиновности, и студенты. Одказуються нести мечени деньги. Це було б бы найфективно, якщо би кого-то відсюди вивіли в наручниках. І сьогодні з вами в да. у вас синій прапор. Це прапор університету. Ви да. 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 так його покажемо нашим глядачам. Гасло, честь, милосердя і слава. Україна дуже багата на, на такі потужні медичні імена: Богомолець, Мосов, Ємець, Шалімов. У нас була якась специфічна медична наука. Но, к сожалению, я не разделяю ваш оптимизм, если быть справедливым относительно -то богатства Украины на эти имена. И, и у нас Мама. их, думаю, что меньше. Мама. Просто мы знаем свои имена лучше, чем, чем другие. Я вспоминаю четко одну из таких тезисов моего отца, который объективизировал вклад нации в мировую науку количеством Нобелевских лауреатов. Крапка, да? Крапка, да. Крапка, Скажите, да. Министерство охраны здоровья сейчас помогает университету в плане... Вы находитесь в русле этой реформы, которую они оглашают? Я бы хотела видеть конкретную реформу. Я не слышала ни одну презентацию со слайдами конкретную, пошаговую. К сожалению, общество ждет простых, первых, конкретных шагов. Собственно говоря, это, это общая ситуация. общества ждет истории успеха, пускай маленькой истории успеха, но, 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 но то, что можно видеть, видеть воочию, тут я бы разделила реформу, вот как глобальную вот то, что вот, конечно, это роль министра, от такой рутинной работы менее чиновничего аппарата аппарата министерства. Это просто кошмар. К нам пришла новая главная бухгалтер, очень необычная. Она не работала в медицине и не сталкивалась с чиновниками. У вот нее было первое впечатление, когда она пришла ну, в Минздрав свой департамент, как-то. Она говорит: "Слушайте, говорит, я это вообще ужасно. Я пришла сумочка через плечо, и я смотрю, что э, глаза визави направлены на мои руки, потому что я ничего в руках не несу". Она у нас такая своеобразная женщина, тоже примерно моя ровесница. Она говорит стоять, Зорька. Я главный бухгалтер Национального медицинского университета. Стоять. Простая вещь. Конференция трудового коллектива перед Новым годом приняла дополнение к уставу, которые позволяют нам делать, идти вперед, делать новое структурное подразделение, например, институт после дипломной подготовки. Четыре месяца пролежала Э, наш э, дополнение в статуте в министерстве просто поставь, поставить подпись. Сейчас нам нужно открыть этот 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 институт и соответствующие кафедры. У нас опять лежит письмо в Минздраве, Я не знаю, сколько оно еще. Мы потеряли полгода би до районы да. пускаются. ваша Это... улюблена фраза мой да сейчас и в революции извитки завелась эта табличка у нас была очень драматичная конференция трудового коллектива 1 апреля при том что 23 марта тут произошла революция на котором стоял один вопрос а вот уме недоверие москаленко тогда мы четко поняли и этого, что несмотря на недостатки, которые были выявлены комиссией Минздрава, министр не расторгнет контракт. И это было, вот как я сейчас понимаю, правильно, потому что иначе из судов бы мы не вышли, эти суды можно было проиграть. Поэтому э, нужно было решение коллектива. И Москаленко туда пришел сам лично, со своей семьей и со своей охраной. Он шел в коробочке, классичка охранники в белых рубашках, Студенты сделали кро... один большой плакат. Вот Рабин Дарай не пускает. Вот он висел на заднике. И я смотрела на, на, на этот плакат. И жалко, что он, он ну, мы его не сохранили, хотя его нужно, нужно было сохранить. Просто маленькая копия. А эта бабушка. Этого студента Василия Гилюка, где а, вышила бисером. Тут детячий малюнок и а, помаранчевое дерево. Вы, лекарь, сентиментальные люди, чи такие, как доктор Хаус? Сентиментальным в этой профессии не продержишься, особенно в украинской медицине. Доктору потому, что это... Хаусу тоже детячие малюнки даровали. Он недавно был подарен главврачом Ахмадеда Юрием Гладушем в знак Благодарности за эту небольшую акцию, которую э, мы провели нашим ректоратом с подачи студента Ильи Бурлаченко с футболками. С фул Ахмадеда один, покупаешь футболку, это а один квадратный метр крыши. Но я бы обратила вот внимание вот на это вот более неказисто, правда? Да, да. А, вот. а, а знаете, что это? А вот это самое интересное. У нас же одна из причин, почему взорвался Национальный медуниверситет, кроме э, унижений которому подвергались и студенты, и преподаватели были совершенно ужасные условия жизни в общежитиях. По бутове. Абсолютно ужасные. И вот одно из самых ужасных, где еще и грибок был, и, и сырость а, и его можно было делать только как прямом в, в с выселением. И вот летом. Еще до выбора в ректора мы приняли решение, что мы идем на этот капремонт с выселением. И картинка заявилась. Это о... ленточка. Мы открыли это общежитие. Это ленточка. Про доктора хаоса так мы ничего не сказали. Вы же меня до, до Хауса и до, до сериала. Хаоса. Это мой любимый сериал очень интересные клинические случаи, больше, чем вот сама личность доктора Хауса, потому что я это рассматриваю не столько в плане ну вот, характера, хотя доктор Хаус ну, характерный, характерный человек, да, он, он молодец. Тот пример, когда, собственно говоря, вот не надо вот этот вот сахар и патока, а должно быть результат и должно быть дело. Помаранчевый дар. Помаранчевый дар – это подарок. Клеточки, она ведь тут уже... Его сюда принесли без квадрачок, и, и начали с него сыпаться листья. Каждое утро я заходила, и мы со Светланой смотрели, что тут листья лежат, и, думаю, полу. и мы все... думали, что она все скикнет. Это благодаря Светлане оно ожило, даже зацвело. Как называется официальное зало? Наверное, малый конференц-зал. Это профессор Караваев, первый декан медицинского факультета Университета Святого Владимира. Он стоял у истоков 174-летней истории. Вот через год у нас будет славный юбилей. А вот это профессор Василий Парамёнович Образцов. Совершенно замечательная фигура, номер один, наверное. Здесь доктор, который при, впервые при жизни написал инфаркт миокарда в 1913 году, это мировой приоритет. Это тот редкий случай мирового приоритета Украины. Причем сделан это в своей клинике в Александровской больнице. Есть скромный памятник профессору Образцову, но, наверное, мало кто знает, что такой человек сделал такое открытие, вот здесь у нас в Украине, в этой больнице, нет ни музея, Цэ, а Ривань, ни Нобелевской премии, чем че а, больше трудно, нет, ну, больше точно нет. Ну, це дуже знаково. Я хочу подивитися на портрет вашого батька, він здається, в тому куточку. Да. Да. Це не плохой портрет, найкращий портрет моєго отця це мішкова карандаше. Я читала ну, і це відомий факт, що батько був дуже строгою людиною, аскетичною людиною, вас тримав у строгості. А коли ви дізналися, що він вас. дуже-дуже любит. Я все время это чувствовала. Ну просто я прочитала эти рядки в книге, когда он написал, что вы великое счастье, когда вы пробегаете вранці в ночной залазите до него под одеяло, и что он даже не думал, что да. такое биологическое счастье может быть. Отец был конструктивным человеком, и во всех своих ипостасях родительская любовь у него была очень взыскательная и строгая. Он мне ставил высокую планку, которую я Продолжаю сейчас прыгать. Эта планка, она повышается, повышается. Я бегу и бегу, и, и, и продолжаю это делать. Я выросла вот с такой четко сформулированной его мыслью. Мне, как дочери, гарантирована биологическая любовь. Но биологическая любовь распространяется, в основном, ну, когда человек болеет, когда ему плохо. Но тем, что я его дочь, мне абсолютно не гарантируется его уважение. Я с этим выросла. А вам мне было очень важное уважение. Зараз вы, как вы думаете, он бы пишался вам, поважал бы? Трудно сказать. Больше да, чем нет. Но он постоянно говорил о моей суетности, и он абсолютно прав. Дуже высокая планка. Даже сейчас вы не на 100%, что он бы вас поважал. Но, но, но как иначе? Не есть с кем сравнивать. И не потому, что он мой отец. Вот, вот честное слово, у меня имело счастье его узнать, потому что мне так повезло родиться. Но это совершенно уникальный человек, По моральності, по уму, по отношению к людям ну я не видела равного. Поэтому я сравні невольно всех сравниваю. И все програю. Абсолютно, абсолютно. Все. абсолютно да. а ви відчуваєте, що якийсь зв'язок у вас з ним лишився? Ну, не знаю на рівні душі, космосу. Як це назвати? Ну я не вірю в космос. И я не верю, я не могу поверить в душу, к сожалению. Прежде всего, потому что он не мог поверить. Он хотел, особенно последние годы жизни. Ему это не удалось. Но связь, конечно, я чувствую, у меня его высказывания, его словечки, они со мной продолжают жить дальше. Спасибо вам. Спасибо. Я хочу, чтобы вы почувствовали, что вы достигли высокого уровня, и еще есть, куда прагнуть. Спасибо. Спасибо. Спасибо большое.